Всем привет! Меня зовут Влад, и сегодня я покажу, как передавать новые контакты по Webhook из Smart Sender в Zoho CRM. Это нужно, чтобы в автоматическом режиме передавать данные по Webhook из Smart Sender в другие системы. Например, в CRM-системе Zoho создавать новые контакты при каждом обращении клиентов в Smart Sender. Удобно хранить их, обрабатывать и всячески взаимодействовать с ними в дальнейшем. А теперь давайте перейдем к настройке. Для начала нужно создать новую связь. Далее необходимо выбрать систему источника данных Smart Sender Webhook. Теперь необходимо указать действие. Выбираем «Получить данные». На данном этапе вам необходимо создать виртуальный аккаунт Smart Sender в системе Apex Drive. Укажите название вашего аккаунта, если необходимо, и кликните «Сохранить». Когда созданный аккаунт отобразился в списке, выбираем его и кликаем «Продолжить». Скопируйте ссылку в поле URL для приема данных и перейдите в личный кабинет Smart Sender. В воронке общения с ботом вам необходимо добавить новое действие. Выбираем действие «Внешний запрос». Теперь необходимо указать тип отправки данных «Пост» и вставить скопированную ссылку в системе Apex Drive. Далее перейдите на вкладку «Тело». Теперь необходимо кликнуть по этому символу, чтобы были добавлены все переменные. Если вы хотите добавить дополнительные переменные, вы можете прописать их в таком же формате. После этих настроек кликаем «Подтвердить». Теперь нужно назначить для каждого значения определенную переменную. Например, если вы запрашиваете у клиента email, необходимо назначить в этом блоке ответа клиента переменную email. Также не забудьте поставить галочку на «Сохранить это значение в поле контакта». После изменений кликаем «Готово». Так необходимо проделать со всеми остальными блоками, где вы запрашиваете у клиента какие-то данные, чтобы эти данные передавались в систему Apex Drive. После этих действий необходимо опубликовать все изменения. Чтобы сгенерировать новые тестовые данные, необходимо обратно зайти в вашу воронку и кликнуть «Превью». В этом окне выберите канал, по которому вы будете общаться с вашим ботом. После того, как вы сгенерировали новые данные, возвращаемся в систему Apex Drive и продолжаем настройку. На этом этапе вы можете настроить фильтр данных. В данном случае в этом необходимости нет, поэтому просто кликаем «Продолжить». Теперь вы видите тестовые данные по одному из ваших контактов. Если на этом этапе данных нет,
попробуйте выполнить действия, которые были описаны ранее. Если вас все устраивает, кликаем «Далее». Настройка источника данных Smart Sender успешно завершена. Теперь необходимо перейти к настройке приема данных. В качестве системы приема данных выбираем Zoho CRM. Теперь необходимо указать действие «Создать контакт». На этом этапе необходимо подключить ваш аккаунт Zoho CRM к системе Apex Drive. Теперь необходимо указать логин и пароль пользователя Zoho CRM. Дайте свое разрешение Apex Drive на работу с вашим аккаунтом. Когда подключенный аккаунт отобразился в списке, выбираем его и кликаем «Продолжить». На этом этапе вам необходимо заполнить поля переменными из Smart Sender, которые будут отправляться в CRM-систему Zoho. Для того, чтобы добавить переменную, кликните в поле и выберите ее из выпадающего списка. Обратите внимание, вы можете не только добавлять переменные, но и прописывать значения вручную. Для того, чтобы перейти на следующую строку, нажмите Enter. Когда все необходимые данные назначены, кликаем «Продолжить». На этом этапе мы видим тестовые данные. Для того, чтобы проверить корректность настройки, кликаем «Отправить тестовые данные в Zoho CRM». Если вас все устраивает, возвращаемся в систему Apex Drive и продолжаем настройку. На этом настройка приема данных успешно завершена. Теперь необходимо включить автообновление. Выбираем интервал срабатывания связи, например, 1 раз в 5 минут. На этом все. Желаю вам успешных настроек интеграций и удачи!